Вітаю вас ми продовжуємо наш ефір на телеканалі Соціальна країна. Також ви можете нас бачити в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії в студії Катерини Некреча. Представлю мого гостя сьогодні. Це отець Сергій Фомін. Вітаю вас, пане Добре Сергію. Протопросвітер української православної церкви Київського патріархату Донецької єпархії. Так. так. А, отець Сергій, ви часто буваєте, наскільки розумію, в зоні АТО, і от буквально цими днями збираєтеся туди повернутися? Ну я не так часто, але періодично mm. буваю в зоні АТО. Десь приїхав з тиждень, був там в районі прифронтової зони, це від району Пєскі до Новогродівці, зустрічався з артилеристами. пограничниками. Угу. Вам зручніше російською мовою спілкуватися? Можем так. на русском говорить, если... Я и, могу. Да, могу, да, разумеется. Э, вот э, вы также э, руководитель Капелланско-миссионерского отдела, да? Так, так, был. Э, вместе с этим. Ну вот, э, хотелось бы, наверное, узнать у вас, как у очевидца, у, потому что человек, который бывает там, он, конечно же, видит все по-другому, а мы, мы только смотрим сводки новостей здесь, в других регионах, в мирных регионах Украины. Но вот... Э, это же перемирие, такой второй этап перемирия, да, но тем не менее в то время, как Украина старается и выполняет свою часть договоренностей, та сторона, так называемые ДНР и ЛНР, они не отводят вооружения, даже наоборот укрепляются, у них проходят учения, да. Но это вот один момент и вот что. Вот скажите, как вы относитесь к этому перемирию? Вы видели, оно работает? Ну. Перемирие это относительно. На самом деле выстрелы как были, так и, не, и идут. Люди погибают. А если есть смерть, это уже перемирие не называется. Это война. Когда погибают люди. Ну, плюс все-таки в этом видите, что меньшее количество гораздо меньше военнослужащих украинских погибает. Да и мирные. Ну, жителей. плюс. Это опять же относительный плюс. Потому что мы видим, что та сторона укрепляется, свозит оружие, готовится. Тут как смотреть на это? Перемирие. Угу. Потому что то, что готовится с оружием на нашей украинской земле, это несет смерть. Ну, я, я, знаете, что хочу процитировать советника главы МВД Зарян Шкиряк. Вот он сегодня выступал, что он сказал, да? Он говорил о, то, о том, что концентрация вот вражеских сил на, на Вазовск, Саханка, Коминтерного рядом с Коминтерным, рядом с Октябрь, да? Вот, то есть есть пункты, которые все-таки там усиление происходит да, враг усиливается, но в то же время а, он сказал о том, что силы АТО, они а, удерживают свои позиции, готовы в любой момент а, даты видеть, чем сказав, агрессору, да, и вот, в общем такая ситуация. Но это, Uh, это, наверное, не с вами надо говорить. С вами я хотела ну, да, поговорить военной, о человеческих да. жизнях. Да? А кого, с кем вы там общаетесь? Кого, кого вы видите? Вы общаетесь больше с мирным населением uh, и, или также и с военнослужащими? Ну, можно сказать, больше общаюсь с теми людьми, которые больше там находятся. Это волонтеры, uh -huh. это священники, это постоянные капелланы, которые находятся в зоне Ато. Потому что нам ближе, мы знаем что нам надо нести духовность, там где свет, там где правда, там всегда будет победа. Как удается держаться? Волонтеры они приезжают, уезжают, да? А местные жители в основном то находятся постоянно там, постоянно под угрозой и под обстрелами. Ну волонтеры опять это относительно. В основном все, кто ездит там в зону, а то и даже в самом Донецке находятся, и в других областях, это наши священники. Это с разных конфессий пастора, верующие, служителя, которые непосредственно находятся в этой опасной зоне. И очень месяц, много месяцев волонтеры приехали, они просто дали, они поехали. А основная работа, это не на точке приема. Основная работа, это доставить больным, это накормить голодного в Донецке сейчас уже активизировались, даже при такой сложной обстановке, волонтеры уже умудряются открывать столовые и кормить даже в оккупированной зоне. И это заслуга верующих. В чем заслуга произошла? Потому что в Донецке до начала войны был организован межконфессиональный совет церквей, и который как бы в одной молитве, который исповедует Святую Троицу Господа Бога нашего, и как бы это сдружило, это и эта молитва, которая родилась в Донецке, она родилась перед войной. Она уже во время войны мы стояли, молились на одной из центральных площадей Донецка. Несмотря на то, что там и автоматчики были, и ложили, и ромили, и погибали священники. Мы молились, а сейчас там подпольно молится, и работа ведется, потому что все может благодаря молитве. Потому что но без молитвы и добрых дел мы не можем показать. А Господа вы сказали подпольно? Да. Кажется. А почему подпольно? Ну, потому что все церкви, которые, ну, ни одного, так сказать, патриархата, это... Как бы враги. Не московского патриарха. Да, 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 То есть да, все да. остальные, даже православная церковь киевского патриархата. Ну, а православная церковь киевского патриархата, я могу лично сказать, мы в мирные времена жили в гонении. нам это уже не привыкать, потому что в Донецкой области не действовали украинские законы. При всем моем уважении киевской власти патриоты, священники, они не были защищены. Киевской власти. Мы всегда оставались на произвол. Нам в мирные времена отбирали храмы, подпаливали, сжигали, избивали священников. Так что мы к этому привыкли, мы готовы были, и мы, как бы, мы нести, должны нести свет людям. Ну... Mm -hmm. no, uh... Слушайте, вот получается, что э, гонения были всегда, да, определенные. Но это обострилось наверняка в, в момент военных действий, которые происходят. И э, подпольно приходится молиться, и вы говорите, что объединились э, разные конфессии. Да, да, да. Кто это? Это протестантские церкви, греко-католики, католики, киевский патриархат. Это такое сотрудничество церкви и на площади, что неудивительно, когда мы молились уже при всей развязке военных действий, с нами стояли мусульмане. Они также молились за мир и целостность Украины, также держали украинские флаги, также выходили, также стояли на коленях с нами и взывали к Всевышнему, к Богу. Ну, получается, что и, и вам ехать туда опасно, да, и, конечно же, священникам, которые постоянно находятся на тех территориях или Киевского патриархата, да, или католиков, или протестантов, всех, кроме Московского патриархата, вы сказали, всем там быть опасно. Как удается там жить, служить? Ну, это, так бы сказать, маленькие технические вопросы, но все равно Бог защищает кто несет правду и свет. Просто мы не будем называть там имена служителей, но которые именно работают во славу. Мы помогаем, передаем то, что надо для людей. И как бы жизнь идет. То, что не может на данный момент ни власть, ни кто-то другой, все происходит через верующих. И вся волонтерская работа, все идет через верующих, через христиан. А вот эти вот гонения, которые сейчас, да, это кто? Представители вот боевиков ЛНР и ДНР как-то запрещают проводить служение? Как ну, это происходит? Ну, начиная с того перед референдумом ДНР, они прямо такая была. Информация раз повсюду живалась. Это то, что в листовках их писались, что киевский патриархат – это раскольники и бендеровцы, протестанты – это американские шпионы, католики – вообще неизвестно что, то есть только единственный русский православный мир. И мы видим по русскому православному миру, я не боюсь этого сказать, когда был освобожденный Славянск, в их храмах находили целые склады оружия, которые оставляли и заготавливали боевики. И это идет, и это действительно идет, и это очень опасно, что многие как бы ну, стараются эту проблему не увидеть, что та церковь, которая ни слова Божье идет, не отпевает наших солдат, не благословляет народ, они исполняют совсем другую функцию скорее всего, функцию ФСБ или работу Путина у нас в Украине. И мы еще можем столкнуться с этим конфликтом. Ну, да удержит нас Господь, украинский народ, он мудрый, он поймет вот это, кто священники, кого и зачем представляет. Потому что если благословеннейший наш Филарет, он четко сказал, там, где правда, там, где душу ложат за свою страну, там и будет победа, там и будет Свобода. Отец Сергей, а вот э, все-таки вот эта вот пропаганда русского мира, насколько она повлияла на местных жителей, которые не принадлежат э, к этим так называемым республикам, да, вот которые вот, простые люди, пенсионеры, там простые рабочие, они на них это повлияло действительно? Ну, пропаганда это не то слово, это зомбирование людей, это телевидение, где Украинские каналы отключены, и люди кроме ничего не видения, им это вдалбливается иной мир, и мы имеем результат, потому что это очень плохо мы сработали. Наверно, украинская власть, наша страна мало уделяла внимания Донецку. Донецк вообще жил вне украинских законов много лет. Но ведь, вот кто приходит на служение или кто обращается к священнослужителям? Это военнослужащие, мирные жители или все? Ну, насколько сейчас ну, мы видим, с другой стороны, это очищение духовное идет сейчас и населения, и военных, потому что больше людей сейчас обращаются к Богу, это сохраняет жизни, это приносит уверенность, это приносит спасение, это приносит изменения и понимание дальнейшей жизни. То... То есть только с Господом может измениться. Все. То есть, иными словами, это зомбирование русского мира влия... повлияло не на всех. То есть даже мирные жители могут прийти э, к священнику из Православной Церкви Киевского патриархата или к э, там, пастору Протестантской церкви. Да, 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 и... Да. и я не взял с собой. Мы отпечатаем спасибо межцерковным братьям, которые издают специальные молитвословы и для воинов, и для мирного населения мы возим пачками, уже раздали несколько миллионов этих брошюр, и они очень популярны, и люди даже, которые под бомбежками, они читают эти маленькие молитвословы, даже переписывают друг у друга, и благодаря этому выживают, и они имеют, как бы сказать, то терпение, ту смелость выжить и дальше быть на этой земле. Отец Сергей, вот к вам, если подойдет, придет исповедаться, да, или нужно будет отпевать вот человека, который нападал, да, человека, который вот, выступает за боевиков, как вы себя поведете в этой Я, ситуации? Ну, мы священники прежде всего смотрим на людей одинаковыми глазами, и на боевиков и правильно потому что бог смотрит до последнего каждому человеку дано право изменить свою жизнь к лучшему и конечно мы и проведем последний пути того и того но каждому придется дать ответ там на небесах перед господом кто что в этой жизни делал тот и по своим заслугам и получит это все равно будет рано или поздно а были ли такие случаи, что к вам а, и, и, или а, к другим священникам из а, Православной Церкви Киевского патриархата приходили а, вот эти вот люди, которых можно называть или ополченцами, или боевиками? Ну, в общем-то, да, там разные категории есть. Может быть, это мирные жители, которым пришлось идти в так называемое ополчение. Были такие случаи? Есть, и сейчас священники очень усиленно в Донецке работают с такими людьми. В Торезе, в Донецке, в других городах. Молятся, объясняют. Ну там очень просто. Там говорится, что плохо, что хорошо. Это... Потому что сами понимаете сразу поменять мышление человека невозможно который находится в пропаганде но хотя бы чтобы лед какой то у него растопился в сердце эту работу делается угу. есть... потому что рано или поздно нам придется жить с этими людьми если мы вспоминаем большую гражданскую войну в Соединенных Штатах Америки, где сотнями тысяч погибали людей, и в один прекрасный момент Бог открыл сердца, и примирение пришло, и страна большая, процветающая стала. Но в основе была Евангелие в Конституции, и пришло примирение. И нам к этому надо быть готовым, простить друг друга, примириться. Ну вот. Э... Те люди, с которыми вы общаетесь, да, и вы же и там бываете, и знаете, да, позицию конфликтную, возможно, вот, и, и, и украинцев здесь, в регионах мирных, которые тоже очень по-разному относятся и, там, к дончанам, да, ну, вот, к луганчанам, вот, потому что, ну, кто-то считает, что вот вы сами виноваты, или из-за вас эта война. Вот то примирение, о котором вы говорите, и вот этот вот процесс прощения друг друга – когда он начнется, по вашему мнению? Ну, по моему мнению, что такое кризис вообще? Если смотреть энциклопедию, это с древнегреческого перевода, это суд божий. Потому что, наверное, Донбасс и многие погрязли в коррупции, взятках, возвыселились. И должно какое-то очищение страны пройдет. Ведь если смотреть много пророчеств о Киевской Руси, об Украине, то Украина будет хлебной духовной житницей, и от этого мы никуда не уйдем. Как бы ни была война, как бы не были смерти, но Бог бережет. Несмотря на все, какая огромная армия в России, на каком потенциале они вооружения стоят, Бог делает, защищает праведников, защищает Украину, несмотря на то, что у нас этого не было. Но мы можем защищаться. Потому что человек, который пришел с оружием на нас, нашу землю, он уже не русский, там, не чеченец. Он просто уже тот человек, который несет смерть для наших жителей. И мы обязаны защищать. А вы говорите, объясняете это вот этим ополченцам, которые приходят или к вам? Или не, ну так прямого нету. там Просто это идет совсем по-другому, через добрые дела. Понимаете, как есть притча о самарянине. Через добрые дела. То есть, несмотря на весь конфликт, на всю боль, которая происходит, на множество семей, которые потеряли своих близких, да, потому что одни пошли защищать украинскую землю, другие защищали свой регион, да, возможно, вот разные точки зрения, разные позиции, но вот несмотря на все это разное, вы все-таки считаете, что будет прощение, будет примирение? Ну, понимаете, тут интересно смотреть, вот я наблюдал дружные семьи, в итоге Одни остались верные Украине, там, где родились. Другие ушли в ополчение. Третьи вообще сами не знают, что хочет. И это одна семья, это одна страна. Потому что рано или поздно это примирение должно пройти. Потому что Бог, он не есть Бог войны. Потому что он Бог любви и Бог очищения. И Украина, наверное, проходит какое-то очищение. Ей надо пройти очи... очищение. По... Помимо внутреннего врага у нас еще, то есть, помимо внешнего врага у нас еще внутренний враг. Это коррупция, это взять, это воровство, это пьянство, это, ну, знаете. И Бог хочет очистить нашу страну, и она очистится. Я в это верю, глубоко убежден, и будет примирение. Но это не говорит о том, что грех не должен наказать или наказан быть или преступление. Да. Покаяние должно быть, это хорошо, но грех любой должен быть наказан. Это слово Божье говорит. Спасибо большое за то, что вы к нам пришли в студию. Спасибо. И а, удачи вам в вашей поездке. И а, на самом деле мы тоже, конечно же, хотим мира, поэтому если будет такая возможность, то передайте местным жителям о том, что а, киевляне хотят мира, да, и воевать не хотят, это точно. Ну я вам скажу, Донец он всегда был мирный город, и то, что произошло, это даже не руками дончан, это много людей завозили Конечно. и их встречали коллеги из другой угу. церкви, расселяли, угу. встраивали и подсоединились, потому что если смотреть по всему, то больше миллиона дончан сейчас находится. На выезде. Это те люди, которые работали, честно, это патриоты, это 40% дончан вот это, в ополчении, так же само воюют за свою землю, этого могу уверенно сказать, хотя это нигде не показывают, так же само хоронят наших дончан, так же само и киберги были везде, и так же само в тех селениях, где происходят проводы в последний путь, люди становятся на колени и схиляют свою голову за погибшими за Украину. Спасибо вам за то, что вы к нам пришли. Отец Сергей Фамин в нашей студии. И спасибо нашим телезрителям за то, что вы остаетесь с нами. Не переключайте и дальше.